Ну, эта ночь прошла весело, как минимум. Потому что были хорошие ребята, было с кем стоять, было не страшно. Значит, они очень легко организовались, кое-где даже и самоорганизовались. Работали быстро и слаженно, четко. Спасибо им большое за это. Ну, самое, что запомнилось по уровню напряжения, потому что держали в напряжении всю нашу, всю нашу баррикаду почти полтора часа. Это организованный проезд э, солдат внутренних войск через наш город. То есть я не знаю, откуда они взялись, но ребята с э, ну, Северомайдана, с Евромайдана, связные с Автомайдана, Автодозора, передали информацию, что это те забытые ВВшники, которых собирали группками по всему Киеву. То есть собрали в кучу и организованно отправили домой. Их просто забыли, как нам сказали. Хорошие ребята на Баженах разгрузили, облегчили, так сказать, жизнь и отправили домой. Нас попросили пропустить беспрепятственно. Значит, наши представители выезжали на встречу, ну, чтобы не допустить провокации. Наши представители выезжали на встречу, э, проверили их на везде в Борисполь. Хорошо проверили, чтобы там ничего не было. Действительно, там ничего не было. Все было чин-чинарем, тихо, мирно. Э, уезжали просто ребята усталые домой. Всем объяснили, что ребята уходят, что они домой, что они уже не представляют никакой опасности. Просили по возможности ничего не кидать, никаких коктейлей, ничего, потому что ну жалко. Кричать, но ну, тут я уже ничего не могу поделать, то есть народ, народу рот не заткнешь. Но проезжали они, конечно, красиво, феерично. То есть как можно быстрее, как смогли, но ну, проехали. К сожалению, к сожалению, ну, самооборона, та организация, которая отвечает за безопасность нашего Майдана, Бориспольская самооборона, она, в принципе, поддается влиянию. Они не стали быть радикально настроены бить, крушить, ломать. А вот местные жители, к сожалению, слегка подогреты, были готовы разнести эти автобусы просто в щепки. Ну, я, конечно, был немножко поражен нашими жителями. А не, это, я не ожидал. Как -то из Рази, разъяснением, только разъяснением, Ну и организация. Когда против 10-20 человек, разгоряченных, непонятно чем жителей, стоит 5-6 человек организованных, с общей целью. Я... Многие просто поняли, что незачем. Вчера мы специально ну, сделали выезд по всем блокпостам, которые знали. То есть э, проехались там по глубокому, там, Ревна, Просов, там, где нашли. Ах собрали телефоны всех активистов, в принципе, в течение дня обменивались информацией, потому что ребята вот на дороге просто временные, глубокая, построили хорошие засеки, непроездные, и просто, то есть они не вступали в никакие конфликты, они просто заворачивали все непонятные автобусы. Тут этих автобусов гоняло столько, потому что они ехали через Борисполь, но увидев, что тут творится, они разворачивались и ехали назад. Ехали в Процов, там их разворачивали назад. Ехали на окружную, там их встречал Иванков. То есть им было весело. Говорят, ну, не видел, но говорят, тут один Т-5 гоняли порядка трех часов по району, пока он нашел выход. Наверное, не местно заблудился.